Итак, друзья, здравствуйте. Ах, как вы знаете, в той серии у меня был вас, и причина была стук. Стук мы устранили. Сам распредвал был убитый в ноль. Поменял, нашли старый, советский, хороший. Ах, почистили, обработали. И роторные кулачки тоже. Клапанные роторные кулачки мы тоже шлифанули, чтобы были убиты. И пару штук заменили. И все. Поставил, навил сегодня. Также вкладыши не стал пока менять. Пускай отрабатывает, все равно поддымливает, уже начинает. Ну, самое главное, штук мы устранили. Ладно, это мы убрали. А, заводить. Все по меткам. Все классно. Нет. Говорит, я не хочу. Хуй с ним. Хер с ним, говорит. Мучился, парился. 2 часа сообразил, что вдруг предвал иного причины. Сама шестерня, новая шестерня в распредвале. Метка не соответствует той, которая должна быть. А, я, конечно, уже закрыл, но это не суть. Вот так что, друзья, когда будете собирать, смотрите сами шестерни. Они могут быть не соответствовать. И вот. Если не заводится, развернули на 180 градусов распредвал и заводите. Если завелась, то все будет классно. А если нет, ищите причину. Ну, бывает, что электронное зажигание может быть, компасировать. Ну и все. Ну, сейчас такой мелкий есть стычок такой. Ну, это сама помпа. Она уже начинает подгрыбливать. Это пускай сам хозяин меняет. Теперь мы вот возьмем и щелкнем. Да, и электронное зажигание здесь не точно выставлять, а на 2 зуба вперед надо выставлять на электронном зажигании. И тогда он работает нормально. Вот слушаем. Это, друзья, без подсоса. Заводится идеально. Наш результат достигнут. Осталась мелочь, сцепление подрегулировать, позалить жидкость есть посмотреть. И, можно сказать, отдать хозяину можно даже сказать. Пускай катается. Ладно, спасибо, друзья, следите. До свидания.